Нахиба, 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 нахиба. Меня зовут Лад Гербич, 044 Роузи, и я пишу музыку. Мы со своими бра... я точнее со своими братиками создал объединение, которое называется 044 Клан. 044 это код Киева. Сейчас на данный момент в 044 Клане около 100 участников. Наша идея заключается в том, чтобы развивать себя, развивать свою творческую натуру, поддерживать друг друга в музыке. Мы пишем разноплановую музыку, как хип-хоп, так и танцевальную музыку, рок-н-ролл. Пустой пак, забирай все, что я дал до собак. Мысли во мне скользим на бите, эй, все, о чем мечтаешь, да, да, мне. Первый тречок у меня сразу набрал там в первый месяц 5000 прослушиваний на SoundCloud. То есть он вообще я не понимал даже как, откуда оно распространяется. И там, как оказалось, просто там какие-то репосты делали разные музыканты. И которым просто зашел этот эксперимент, и, ну и меня это вдохновило, то что мы вот так вот с первого раза у меня начало неплохо получать. В итоге я написал альбом на английском, и мы его дропнули, и сразу как-то он разлетелся. Мы в то время общались с фараоном. Он меня поддержал, залил клипчик на Public Dead Dynasty, когда у них было что-то вообще там 25 тысяч подписчиков. Я хочу все просчитать, но опять. я тебе успею тогда Увидеть весь мир навсегда, руки на мое тело Мечта скажет привет, покажет не свет Потом как-то в один прекрасный момент я просто лежал и думал, что вообще в жизни делать, как найти себя, как смысл жизни, короче, искал. Очень много разных статей перечитал, там книг, кучу открыл, уже там фильмы, короче, все-все-все. И наконец-то нашел какую-то там микро статью вообще, в Google написал просто, как найти себя, вот, условно, в тупую просто. Нашел какую-то статейку, где написано просто... Закрой глаза, и представь себя через пять лет. И вот я закрыл, и у меня как бы мгновенно была картинка, как я стою на сцене, как все качаются, и вообще все круто. И когда я это увидел, вернулся в Киев, продолжили делать эти вечеринки, и я как бы понял, что я уже не хочу просто быть организатором вечеринок, там, каким-то диджеем, ну, локальным. я хочу свою музычку крутить и выступать. Свою, так сказать, концертную деятельность я начал 16 лет, дал свой первый концерт в таком супер андерграундном месте. Клуб «Отель», все мы о нем знаем. Пришло, тогда я помню, человек 70. И первый свой серьезный тур я организовал сам. Было 20 городов. Я поехал по Украине, по России, заехал еще в Беларусь. Тогда я заработал свои первые 6 тысяч долларов. Вот такие вот переключения на чаечек, там, на спорт на прогулке это здравая тема мы большие любители китайского чая настоящего правильного китайского чая потому что чай проясняет ум бодрит дух и освежает тело был как-то концерт лил пипа там был конкурс на разогрев. И я подал свою заявку, выиграл и полетел. Просто поддержал его выступление, выступил на разогреве. После чего я подошел к нему, спросил, не против ли он будет сняться в моем клипе. Он сказал, да, конечно, чувак. Просто сел там, все залипал, пока я читал свой рэпчик какой-то. Проблема хип-хопа в том, что он ограничивает там, типа, понты, там, какие-то телки, короче, какие-то продажи, какие-то хаслы. Это все прикольно, когда тебе там 16, 17, 18 лет, когда для тебя это что-то новое. Да, это прикольно, но вот я чуть-чуть, мне кажется, уже вышел из этой движухи, и сейчас мне интереснее писать настоящую музыку. Главное не делать то, чего ты... Ну, короче, не говорить о том, чего ты не делаешь. Не делай то, что не чувствуешь. И все будет хорошо.